Царь-колокол самый большой в мире. Вес почти 202 тонны, а высота и диаметр более 6 метров. Но почему никто так и не услышал его звон? В 1734 году для формовки и отливки гиганта выкопали 10-метровую яму. 3 плавильных печи из 4 при работе вышли из строя. Возникший пожар уничтожил все подъемные конструкции. Колокол отлили только через год, но поднять наверх не успели. Во время страшного Троицкого пожара от колокола отломился кусок весом 11,5 тонн. Никому не нужный изувеченный великан остался в яме еще почти на 100 лет. Поднять и установить на постамент царь-колокол удалось только в 1836 году. С тех пор он и стал памятником истории литейного дела. Вернуть колоколу подлинное звучание не смогла бы ни одна реставрация.